소요리 문답 27. 그리스도의 낮아지심이 어떻게 이루어졌습니까? 그의 답은 그리스도의 낮아지심은 그의 출생과 더욱이 낮은 신분으로 나신 것과 율법 아래 복종하시고 이 생에서의 비참과 하나님의 진노와 십자가에서의 저주의 죽음을 받으시고 장사되어 얼마 동안 죽음의 권세 아래 거하신 것입니다. Итак, 27-й вопрос-ответ краткого катехизиса. Вопрос. В чем состоит уничижение Христа? Ответ. Уничижение Христа состояло в том, что Он родился и то в низких условиях, созданных по закону, претерпев страдания этой жизни, гнев Божий и проклятую смерть на кресте. В том, что Он был погребен и некоторое время оставался под властью смерти. 샬롬, 주님의 평화가 여러분 모두에게 있기를 소망합니다. Шалом, да пребудет мир Божий со всеми нами. 아멘. 아멘. 지난 시간에 우리는 그리스도께서 우리의 구원을 위하여 세 가지 직분을 수행하셨다는 것을 살펴보았습니다. В предыдущих уроках мы рассмотрели тройственное служение Христа, совершенных ради нашего спасения. 바로 선지자와 제사장과 왕의 직분입니다. Это обязанности пророка, священника и царя. 그런데 그리스도는 이 세 가지 직분을 그의 낮아지심과 높아심을 통하여 이루셨고 또 지금도 이루고 계십니다. И эти три обязанности Иисус исполнял и исполняет ныне в положении уничижения и превознесения. 오늘은 그리스도의 낮아지심에 대하여 자세히 살펴보도록 하겠습니다. Сегодня мы с вами рассмотрим подробно уничиженное положение Христа. 소요리 문답 27에서는 시간의 순서대로 그리스도의 낮아지심에 대하여 설명하고 있습니다. 27-й вопрос-ответ Малого катехизиса объясняет умаленное положение Христа поэтапно и по порядку. 첫 번째로 그리스도는 낮아지셔서 사람의 아들로 출생하셨습니다. Во-первых, уничижение Христа заключается в Его рождении Сыном Человеческим, 그는 원래 하나님이십니다. потому что Он по сущности Своей есть Бог. 요한복음 1장 14절 말씀입니다. Прочитаем Евангелие от Иоанна, глава 1, 14 стих. «И Слово стало плотью и обитало с нами, полное благодати и истины. И мы видели славу Его, славу как единородного от Отца». 아멘. 두 번째로 그리스도는 낮아지셔서 아주 천한 신분으로 태어나셨습니다. Во-вторых, Христос пришел в этот мир в низком социальном положении. 그는 예루살렘이 아니라 베들레헴에서 나셨고 왕궁이 아니라 구유에 누이셨습니다. Иисус родился не в Иерусалиме, но в маленьком городе Вифлееме. Лежал не во дворце, но в яслах. 또 그리스도는 목수의 아들로 태어나서 아버지의 일을 도와야 했습니다. И, родившись сыном простого плотника, с детства помогал отцу. 세 번째로 그리스도는 낮아지셔서 율법의 주인임에도 불구하고 율법 아래 복종하셨습니다. В-третьих, Христос, являясь законодателем, по самоуничижению подчинился закону. 갈라디아서 4장 4절부터 5절 말씀입니다. Прочитаем об этом Галатам 4 по 5. «Но когда пришла полнота времени, Бог послал Сына Своего Единородного, который родился от жены, подчинился закону, чтобы искупить подзаконных, дабы нам получить усыновление». Аминь. 그리스도는 하나님의 아들이십니다. Христос – Сын Божий. 그가 할례를 받을 필요가 없었습니다. Поэтому не было нужды в обрезании Его. 그는 안식일의 주인이요 그분 자체가 하나님의 성전이었습니다. Он – Господин субботы и по сути своей был храмом Божьим. 그럼에도 불구하고 그가 율법 아래에 나신 것은 율법 아래에 있는 자들을 속량하시기 위한 것입니다. Несмотря на это, он был рожден подзаконным для того, чтобы искупить находящихся под проклятием закона. 그리스도께서 율법을 온전히 이루시고 성취하심으로 우리를 율법의 정죄로부터 구원하시기 위한 것입니다.
Иисус в совершенстве, исполнив требования закона, спас нас и освободил от осуждения. 네 번째로 그리스도는 낮아지셔서 다른 모든 사람들처럼 이 세상의 모든 비참함을 똑같이 경험해야만 했습니다. В-четвертых, Христос в своем самоуничижении испытал на себе все страдания этого мира, как все обычные люди. 마태복음 8장 16절부터 17절 말씀입니다. Прочитаем от Матфея 8, 16 по 17. Когда же настал вечер, к нему привели многих бесноватых, и он изгнал духов словом и исцелил всех больных. Да сбудется реченное через пророка Исаию, который говорит: «Он взял на себя наши немощи и понес болезни». 말씀이 육신이 되어서 우리 가운데 거하셨다는 것은 그리스도께서 우리와 똑같이 사셨다는 것을 의미합니다. Иисус Слово, и оно стало плотью и обитало с нами. Это значит, что Он жил среди нас, как мы. 그도 힘들고 피곤하고 목마르고 배고프심을 경험하셨다는 것입니다. И Ему, как нам, были знакомы усталость, жажда, голод, и Он, как мы, испытал все тяготы жизни. 그도 우리와 함께 울고 웃으며 근심하시며 화를 내시기도 하셨습니다. И Он, как мы с вами, плакал и смеялся, печалился и гневался. 그도 우리와 똑같이 시험을 받으셨습니다. И Он был подвержен искушению, как мы с вами. 그러나 죄는 없는 분이십니다. Но Иисус был абсолютно безгрешным. 무엇보다 그리스도는 귀신 들린 자들과 아픈 자들을 치료하여 주셨습니다. Более того, Христос освобождал одержимых злыми духами и исцелял больных. 그렇지만 이것은 공짜로 한 것이 아닙니다. Но Его деяния не безосновательны. 그가 사람들의 모든 고통과 연약함을 대신 짊어지셨기 때문에 치료하실 수 있었던 것입니다. Он исцелял их, потому что понес на себе все их болезни и немощи. 그가 채찍에 맞으시고 십자가의 고통을 당하시며 죽으셨기 때문에 치료하실 수 있었던 것입니다. Он мог исцелять их, потому что принял на себя презрение, бичевание и крестные муки. 다섯 번째로 그리스도는 낮아지셔서 죄가 없음에도 불구하고 우리를 향하신 하나님의 진노를 받으셨습니다. В-пятых, Христос в самоуничижении, несмотря на свою безгрешность, принял на себя гнев Божий. 그래서 가장 아픈 고통들을 당하셨습니다. Поэтому был мучим жестокими болями. 이사야 53장 3절부터 4절 말씀입니다. Прочитаем книгу пророка Исаии, 53 глава, с 3 по 4 стихи. Он был презрен и умолен пред людьми, муж скорбей и изведавший болезни, и мы отвращали от него лице свое. Он был презираем, и мы ни во что не ставили его, но он взял на себя наши немощи и понес наши болезни. А мы думали, что он был поражаем, наказуем и уничижен Богом. 여섯 번째로 그리스도는 낮아지셔서 십자가의 고통을 당하시고 죄를 향한 하나님의 진노와 저주를 다 받으셨습니다. В-шестых, Христос в самоуничижении принял крестные муки, и таким образом на Него были обращены гнев и проклятие Божье за грехи мира. 갈라디아서 3장 13절 말씀입니다. Об этом свидетельствует Галатам 3-13 стих. Христос искупил нас от клятвы закона, сделавшись за нас клятвою, ибо написано: проклят всякий, висящий на древе. 일곱 번째로 그리스도는 낮아지셔서 죽으셨습니다. В-седьмых, Христос в самоуничижении принял смерть. 빌립보서 2장 5절부터 8절 말씀입니다. Об этом читаем Филиппийцам 2 глава с 5 по 8. «Ибо у вас должны быть те же чувствования, какие и во Христе Иисусе. Он, будучи образом Божьим, не почитал хищением быть равным Богу, но уничижил себя самого, приняв образ раба, сделавшись подобным человеком и по виду став как человек. Смирил себя, быв послушным даже до смерти и смерти крестной». 아멘. 여덟 번째로
그리스도는 낮아지셔서 3일간 죽음의 권세 아래에 있었습니다. В-восьмых, самоуничижение Христа заключается в том, что Он 3 дня после смерти находился во власти смерти. 고린도전서 15장 3절부터 4절 말씀입니다. 1 Коринфянам 15, с 3 по 4. «Ибо я первоначально преподал вам, что и сам принял, то есть, что Христос умер за грехи наши по Писанию, и что Он погребен был, и что воскрес в 3-й день по Писанию. Аминь». 이처럼 그리스도는 낮아지심으로 우리를 죄에서 구원하셨습니다. Итак, Христос, самоуничижив себя, спас нас от грехов. 여러분, 우리는 그리스도의 낮아지심을 어떻게 바라보아야 할까요? Друзья, как мы должны относиться к уничижению Христа? 첫 번째로 우리는 그리스도를 믿어야 합니다. Здесь, во-первых, должны верить в Христа. 우리를 사랑하시되 자기 목숨을 아끼지 아니하시는 그리스도를 바라보며 우리는 그리스도를 믿을 수 있게 됩니다. И с верою искренней взирать на Христа, не пожалевшего даже жизни своей во имя любви к нам, грешникам. 그래서 바울은 자신 안에 그리스도가 산다고 고백합니다. Павел, например, исповедал, что во мне живет Христос. 왜냐하면 자기를 향한 그리스도의 사랑을 믿었기 때문입니다. Потому что он очень гордился этим союзом, да, и он верит в любовь Христа. 두 번째로 우리는 그리스도는 하나님의 능력이요 지혜임을 믿어야 합니다. Во-вторых, здесь должны верить, что Христос есть сила и премудрость Божья. 하나님의 모든 구원의 능력과 지혜는 오직 그리스도의 낮아지심을 통하여 나타났습니다. Сила и премудрость Бога отражены в самоуничижении Христа. 그러므로 우리는 그리스도의 십자가를 자랑할 뿐입니다. Поэтому крест Христа – предмет нашей гордости и хвалы. 그리스도의 낮아지심을 본받아 살아야 합니다. Мы должны жить, беря пример с умоления Христа. 그러할 때 우리는 하나님의 지혜와 구원이 우리 안에서 이루어지고 세상에 나타날 것입니다. Тогда через нас проявится Божья премудрость и откроется наше спасение взору этого мира. 마지막으로 우리는 그리스도를 위하여 살아야 합니다. И, наконец, мы, за кого умер Христос, должны жить для Него. 고린도후서 5장 14절부터 15절 말씀입니다. 2 Коринфянам, глава 5, стих 14 по 15. «Ибо любовь Христова объемлет нас, рассуждающих, так, если один умер за всех, то все умерли, а Христос за всех умер, чтобы и живущие уже не для себя жили, но для умершего за них и воскресшего». 아멘. 이 말씀은 모든 사람에게 충격적인 말씀입니다. Павел говорит о поразительной любви, которую проявил к нам Христос. 어떤 사람은 하나님의 구원이 사람 자신을 위하여 살 수 있도록 한 것으로 오해하기도 합니다. Некоторые заблуждаются, думая, что спасение даровано для того, чтобы жили для себя, наслаждаясь свободой. 그러나 여러분, 낮아지신 그리스도를 바라봅시다. Но, друзья, посмотрите на Иисуса, уничижившего себя. 그리스도가 낮아지신 것은 그가 자신을 위하여 살지 않았다는 것을 의미합니다. Ведь ясно, Он жил не ради себя, значит и мы теперь не должны жить, утопая в грехах ради себя. 우리는 본능적으로 자신을 위하여 사는 것이 마땅하다고 생각합니다. Но инстинктивно мы считаем, что жить для себя вполне естественно. 그리고 세상의 모든 문화가 사람이 자신을 위하여 사는 것을 기뻐하며 찬양하기까지 합니다. И вся мировая культура приветствует и способствует к жизни людей для себя. 그러나 그리스도는 사람이 자신을 위하여 사는 것이 얼마나 어리석고 무익한 것임을 드러내셨습니다. Однако Христос показал, насколько неразумна и неугодна Богу жизнь человека для себя. 그리고 그리스도는 자신을 위하여 살지 않고 하나님을 위하여 사는 것이 지혜롭고 선한 것임을 드러내셨습니다. И Христос, живя не для себя, доказал, насколько мудро и какое это благо жить для Бога. 여러분,
우리가 그리스도를 위하여 사는 것이 복이요, 힘이요, 지혜와 자랑이 될 것입니다. Друзья, наша жизнь для Христа удостоится мудростью и силою, вот, счастьем и славою свыше. 오직 이러한 지식과 믿음이 충만하기를 소망합니다. Я желаю вам веры и опыта познания в этой области. 그래서 그리스도를 위하여 끝까지 달려갈 수 있기를 소망합니다. И, конечно, желаю всем вам благоуспешия в жизни ради Христа до конца. 항상 여러분 모두를 위하여 기도하겠습니다. Я же буду молиться за вас всегда, друзья. 기도합시다. Аминь. 아멘. Молитва. 하나님 아버지 감사합니다. Отец наш Небесный, благодарим Тебя. 그리스도께서 우리를 위하여 낮아지시고 또 고난받으시고 죽으신 것을 믿습니다. Мы веруем, Господи, что Христос ради нашего спасения самоуничижил себя, Господи, и принял даже смерть. 죽기까지 우리를 사랑하신 그리스도의 사랑을 믿습니다. Мы веруем, Господи, любовь Христа, которая доказана, Боже, смертью Его. 그리스도는 하나님의 지혜요 구원의 능력임을 믿습니다. Мы веруем, Господи, что Христос — это премудрость Божья и сила ко спасению. 하나님 아버지, 우리가 예수 그리스도를 믿고 사랑하게 하여 주시옵소서. Отче наш Небесный, поддержи нас, чтобы мы своей верою искренней всегда любили своего Христа. 우리 모두가 주님을 본받게 하여 주시옵소서. И во всем всегда брали пример с Господа. 그래서 하나님의 사랑을 충만히 받는 성도가 되게 하여 주시옵소서. Чтобы мы стали такими верующими, которые жили бы, купаясь в Твоей удивительной любви. 우리가 오직 머리 대신 주님을 붙잡고 살아가게 하여 주시옵소서. И еще помоги, чтобы мы всегда твердо держались Господа, главы нашей жизни и церкви. 그럴 때 우리가 어디에 있든지 그리스도 안에서 한 몸이 되어 있을 줄 믿습니다. И тогда, Господи, мы сможем всегда, где бы ни находились, стать членами единого тела Христова. 우리 모두가 그리스도의 장성한 분량에 이를 때까지 주님 우리를 지켜주시고 보호하여 주시옵소서. Господи, храни, помоги, Господь, и благослови нас, чтобы мы возрастали постепенно до полного возраста Христова. 감사하며 예수님의 이름으로 기도합니다. Благодарностью обо всем молимся во имя Иисуса Христа. 아멘. Аминь.